Октябрь уж наступил, уж роща отдыхает последние листы с ногих своих ветвей. Вдохнул осенний хлад, дорога промерзает, жарчаще бежит за мельницы ручей, но пруд уж застыл. Сосед мой поспешает в одежде поля с охотой своей, и страждут осени от бешеной забавы, и будет лай собак, уснувшая дубравы. Теперь моя пора, я не люблю весны, скучна мне оттепель, боль, грязь, весной я болен, кровь, чувства, ум тоскою стеснены. Суровую зимой я более доволен, люблю я снега присутствие луны. Как легкий миг солей с подругой быстр и болен, когда под соболем согрета и свежа, она мне руку жмет, пылая и дрожа. Как весело, обув железом острым ноги, скользит по зеркалу стоячих ровных рек, а зимних праздников блестящей тревоги. Но надо знать и честь, полгода снег, да снег. Ведь это, наконец, и жителю берлоги медведю надоест. Нельзя же целый век кататься на санях с армидами молодыми и киснуть у печей за стеклами двойными. Ох, лето красное, любил бы и тебя, когда бы зной да пыль, да комары да мухи. Ты все душевные способности глупя нас мучишь, как поля и страждем от засухи. Лишь как бы напоить да освежить себя, иной в нас мысли нет. И жад зимы старухи, заводив ее винами и вино, поминки и творю, морожеку и льдом. Мне пусть не осень хранят обыкновенно, но мне она мила, читатель дорогой. Красою тихой, блистающей смиренно, как нелюбимое дитя в семье своей родной себе нервничает. Сказать вам откровенно, из годовых времен я рад лишь ей одной, немного доброго, любовью к нечиславной, я ни в чем не нашел мечтою своей нравы. Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увиданья, в багрец из золота одетые леса. В их сенях ветры шум и свежие дыхание, и мглой волнистую покрыты небеса. И редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. И с каждой осенью я расцветаю вновь, здоровье моему полезен, но с ней холод. Привычка бытия, но в чувствую любовь, чередой снедает сон, чередой находит голод. Но легко и радостно играет в сердце кровь, желания кипя, я снова счастлив, молод, я снова жизни полон. Таков мой организм, извольте мне простить ненужный прозаизм. Берут ко мне коня, в раздолье открытом, махая гривою он всадника несет, и звонко под его блистающим копытом звенит промерзлый дол и трескается лед. Но гаснет краткий день, и в камельке забытом огонь опять горит, то яркий свет ее, то тлеет мимо, а я пред ним читаю, и думы долгие в душе мне питаю. И забываю мир в сладкой тишине, и сладко усыплен мое воображение, и пробуждается поэзия во мне. Душа, стесняется лирическим волнением, трепещет и звучит, и ищет, как во сне, и злится, наконец, свободным проявлением. И тут ко мне идет незримый твой гостей, знакомцы давние, плоды мечты моей.